Привет всем, кто интересуется ремонтами, те, кто собирается заказывать ремонт, те, кто делает ремонт, тем, кто делает ремонт самостоятельно. Вообще всем, кому интересна эта тема ремонта и кто хотел бы знать о ней немножечко побольше. Мы тут приготовили вам замечательное событие. Мы — это профессионал калужского рынка ремонтов, у которых накопился просто огромный опыт, полученный на собственных ошибках о ремонте. И на этом форуме мы планируем поделиться им с вами честно, открыто, безвозмездно. Уверен, каждому, кто интересуется этой темой, он будет абсолютно полезен и сэкономит кучу времени, нервов, денег. Я расскажу откровенно про электрику, с чего ее надо начинать делать, какие использовать материалы и где можно сэкономить. Я расскажу вам об ошибках в натяжных потолках. Я расскажу о принципах работы в звукоизоляции. Я расскажу, как правильно построить отношения между заказчиком и отделочниками. Я могу вам рассказать о том, как сделать правильный, хороший, качественный ремонт. Я расскажу вам, как сделать из недорогих вещей очень шикарный, красивый ремонт. Мы расскажем вам о том, как правильно выбрать компанию, мастеров, бригаду, о подводных камнях в процессе ремонта, о хитрых ходах и уловках мастеров и прорабов. Я расскажу вам о главном секрете ремонта, который позволит вам не запутаться во всем этом море информации, выбрать то, что именно вам подходит, и получить гармоничное психологическое состояние по окончанию ремонта. Вот такое замечательное событие у нас готовится. Ждем каждого из вас. Вход свободный. О времени и месте проведения мероприятий мы сообщим вам заранее в наших соцсетях. Подписывайтесь, следите за новостями и оставляйте ваши заявки по этой ссылке в Google формы, которая находится в теле этого поста, для того, чтобы получить смс-оповещение о начале мероприятия. Пожалуйста, приходите, мы очень вас ждем, будем всем вам очень рады. Увидимся на форуме. Салют!